Вот этими местами, вот этим и вот этим. С той стороны тоже. Вот этими рубчиками. У тебя создается писк колодки. Это ржавчина, которая не дает колодке нормально прилегать. Вот она твоя колодка. Вот диск своей ржавчины тер, пищал. Вот здесь глубина какая. Также здесь вот. Вот он металл, ржавчина вот это вот. Вот это вот колодка, которая тормозит часть колодки. Вот это уже пищит. Вот эта часть и вот эта. И направляющая одна вот спокойно ходит. Другая все никак затишно. Все смазывать надо, все ржавчина здесь у тебя все в ржавчине.